ఢా టా ధా గాు.ఉా.ఢదాల ఇబాలాటడి asynchronous. день Сегодня мы поговорим о пожарах и о, об эвакуации при пожаре. при росте кризиса в стране при том что наше правительство сейчас объявило что будет отключать свет, будут урезать тепло актуальность данной темы имеет место быть так как люди сейчас начинают приобретать много электроприборов бытовых это болеры, это обогреватели. И наши электросети просто это могут не выдержать. Поэтому сегодня мы поговорим о пожарах и как эвакуироваться при пожаре. Две трети пожаров происходит на бытовом уровне. Это распитие алкогольных напитков, это курение в постели, это пользование неисправными бытовыми и электроприборами. И только одна треть — это уже короткое замыкание и тому прочее. Поэтому, если вы услышали запах дыма, услышали пожар. Вам срочно нужно найти очаг возгорания и по возможности его локализировать. Если это горит у соседей, вы должны срочно позвонить 101, вызвать пожарную службу. И при этом, скажем, дать знать соседям или тоже попытаться локализировать данный пожар. Если такой возможности у вас не составляет, если пожар вас заблокировал в вашей квартире, в вашем офисе, значит, нужно вам предпринимать следующие действия. Для того, чтобы избежать большого ущерба от пожара и избежать гибели людей, вы должны помнить о трех этапах которые вы должны сделать сразу и одновременно. Первое — это вызвать пожарную охрану, позвонив 101. Это начать самостоятельно локализировать или устранять очаги пожара, используя при этом все подручные средства, начиная от огнетушителей, и пожарных рукавов, кранов. Даже можно использовать то, что под рукой — тряпки, ковры, которыми можно накрыть эти очаги возгорания. Третий этап — это эвакуация, срочная эвакуация людей с помещения, где произошел пожар. Если вы оказались заблокированы пожаром в квартире или в офисном помещении, вы должны найти безопасную комнату и в этой комнате себя обезопасить. Вы должны закрыть двери плотно, дабы избежать попадания дыма, взять какую-то тряпку, вода, если у вас где-то под рукой чайник, это опустит, это офисная вода, санузел есть рядом. Мы должны мокрой тряпкой закрыть все щели. Это поможет попасть, не попасть дыму в какое-то время в помещение. Также нужно закрыть окна, форточки. При этом самое безопасное место – это возле окна или на балконе. Присели, ждем и пытаемся сообщить 101 в пожарную часть, что вы находитесь и где вы находитесь. Когда вы увидите в окно, что подъехали пожарные расчеты для спасения, вы должны всячески при этом подать сигналы вплоть до того, что можно начинать выбрасывать что-то из окна, кричать. Основная задача – вас должны увидеть, что вы находитесь здесь, и вас должны здесь спасти. Если причиной пожара стали электробытовые приборы, будь то утюг, будь то микроволновая печь, или электрочайник, в первую очередь их нужно обесточить. Если вы решили эвакуироваться из офиса, здания, значит первое, что вам нужно делать, это нужно закрыть все ваши э, открытые участки. Вам нужно одеться. Естественно, дым. Э, дым убивает по трем причинам. Это Первое – это блокировка дыхательных путей. Второе – это токсические вещества, токсичные, которые имеются в дыме. При нынешних э, стройматериалах их очень много, и они очень сильно действующие. И третье – это связывание кислорода, что приводит тоже к смерти. Поэтому вам нужно взять любую тряпку, которая есть, смочить ее водой. При этом, если, у вас, если вы заблокированы и у вас нет воды, не брезуйте помочиться на тряпку. Если сейчас это звучит неприятно, то в экстремальной ситуации это спасет вам жизнь. При этом, чем плотнее тряпка, тем лучше. Смачивайте, если есть возможность, смочите всю одежду. Полностью всю смочите, потому что неизвестно, какая будет температура. Это вас спасет. Накрывайте все участки и пробуем выходить. Дверь железная, потрогали дверь. Если дверь горячая, мы уже не выходим. Если холодная ручка, приоткрываем дверь и начинаем эвакуацию. Передвигаться по коридорам лучше всего или в приседе гуськом. Если дым гуще, можно на четвереньках. Если совсем густой дым, тогда ползком. Потому что здесь больше кислорода, здесь меньше температура, и вам нужно как-то продвигаться, и видимость лучше. Если в коридоре э, видимость меньше 10 метров, задымленность плотная, и э, туда не стоит идти, так как там э, очень плотный дым, температура и много токсичных веществ, что, от чего вы можете погибнуть. При эвакуации по коридорам у вас на пути могут встречаться электрощиты. В целях безопасности их тоже нужно обесточить. Перед тем, как зайти в дверь, вы должны понимать, что там может быть пожар. Это значит, там может быть высокая температура, некий создан вакуум, и при попадании туда кислорода будет взрыв. Чтобы этого избежать, вы в первую очередь подходите, пробуете ручку. Если она горячая, вы туда не входите ни в коем случае. Если ручка холодная, вы делаете упор ногой, подпираете дверь внизу, плечом подпираете дверь вверху. При этом, прикрываясь дверным полотном, медленно открываете дверь. Ждем 2-3 секунды. Если ничего не происходит, мы можем заходить в дверь, продолжать движение. При коллективной эвакуации всегда между членами группы должен быть тактильный контакт потому что могут люди терять сознание, падать в обморок, и мы не должны их терять, они могут теряться, или просто отстать, потеряться в дыму. Поэтому всегда должен быть тактильный контакт. В частности, если мы уходим, эвакуируемся по лестничной клетке, мы кладем правую руку на плечо, левую на перила, и при этом начинаем двигаться вниз. Любую эвакуацию при пожаре мы начинаем с верхних этажей. В первую очередь идут женщины и дети, потом мужчины. Ни в коем случае не пользуемся лифтом. Он может быть заблокирован, и это произведет к гибели людей. При спуске по лестничным пролетам, если пожар... заблокирован выход основной, тогда нам нужно эвакуироваться через крышу по наружной эвакуационной пожар... пожарной лестнице. В некоторых офисных и, адми... и административных зданиях присутствуют пож... пожарные щиты с пожарными экранами. и там находятся пожарные рукава. В принципе, на начальной стадии пожара вы можете воспользоваться ними и попытаться самостоятельно затушить пожар. Также данный рукав можно использовать, когда вы уже будете в совсем в тяжелой ситуации, где вы будете заблокированы в комнате и вам уже некуда будет деваться, и у вас будет окончательное решение, это выход через окно тогда вы можете использовать при спуске с окна. Это мы продемонстрируем далее. Будучи заблокированным на верхних этажах и не имея возможности эвакуироваться по основной лестнице, тогда нам можно пробовать использовать эвакуацию чердак или крышу. Там даже имеется наружная пожарная эвакуационная лестница, по которой мы сможем спуститься вниз. Оказавшись на крыше, ищем наружную эвакуационную лестницу, на которой я сейчас стою, и, в общем-то, начинаем эвакуацию, спуск вниз. Если в жилых домах вы эвакуируетесь через крышу, тогда вам нужно выйти через свой стояк на соседний стояк, более безопасный, где нет очага возгорания, и по нему просто спуститься спокойно по лестнице. Самое страшное, что может произойти при пожаре, это вы можете оказаться практически в безвыходном положении, заточенном в пожаре, и вы приняли решение выпрыгивать из окна. Значит, если вы уже приняли такое решение, вы должны помнить, что прыгать из окна нужно на ближайшие кроны деревьев. Это смягчит ваш удар, и, возможно, это спасет от серьезных травм и спасет вам жизнь. Но вы должны понимать, что ветки деревьев, они наносят тоже вред организму, и они могут рваные нанести раны, колотые брюшной полости. Поэтому, если вы уже приняли решение, примите и безопасные средства. Вы должны взять какие-то офисные бумагу, может быть, брошюры, используя все, что под рукой, скотч, бумагу, обезопасить себя максимально от травм, которые могут нанести вам ветки деревьев. Это я не буду показывать все, это могут быть бедра, тоже фиксируете. вы фиксируете руки тоже фиксируйте и важно потому что повредить брюшную полость очень легко возьмите какие-то твердые это бумага А4 это брошюрки и ставьте ее за пояс также вы возьмите какую-то под рукой которая у вас имеется тряпка вы ее тоже в паховую область запихните в паховую область, это тоже безопасность ваша. Ну и, в принципе, пытайтесь спастись таким образом. Если у вас есть возможность спуститься на веревке, на пожарном рукаве, нажмуте проводов можно рассмотреть еще один вариант сделать элементарную беседку из подручных средств в данном случае в офисе есть много разных проводов в частности там компьютерные какие есть можно их взять скрученные в кучу они имеют достаточно прочное и прочную на разрыв и они могут вас удержать. Сложив его в 3 в четыре части, мы делаем импровизированную беседку подручными средствами. Заводим, обматываем пояс, выравниваем края, запускаем один конец сюда, второй конец сюда. Далее тут мы можем ее вязать несколько узлами для предохранительный узел завяжем. Основная беседка у вас готова. Также можно использовать ремень для более стабилизационного спуска И основная веревка будет заведена сюда. Мы ее фиксируем. Это будет просто стабилизация вашего тела в воздухе. Таким образом, на беседке, с помощью других людей или самому вы можете более-менее спуститься на веревке или подручных средствах. Сейчас мы вам покажем, как можно из горящего здания спуститься на... с подручными средствами. В данном случае это пожарный рукав. Крепим мы его из подручных средств, то, что есть у нас в квартире, в офисе. Это могут быть вешалки, это могут быть мебель, стулья, шкафы, все что угодно. Главное надежно его закрепить. В данном случае мы его закрепили за вешалки и выбросили в окно. Из подручных средств на изгибах, куда мы выбросили пожарный рукав или веревку, или что у нас там есть, обязательно нужно что-то подложить, чтобы эти острые края потом в ненужный момент не перетерли наше спасательное устройство. При спуске обязательно используйте защиту рук. В Дома у вас могут находиться обычные строительные перчатки, это хорошо подойдет. Если вы находитесь в офисе, у вас нет таких перчаток, можно использовать любые подручные средства, какие-то тряпки, футболки, что у вас есть. Просто его можно обмотать на руки просто мы наматываем на руки вот таким образом Значит, основной край шланга делаем полную петлю вокруг правой ноги. Притом свободный конец заводим под ногу и второй ногой фиксируем ее вот таким образом. И начинаем спуск. Зараз ми продемонструємо вам методи спуска з поверхів, які знаходяться над пожежою, над палаючими, над палаючими приміщеннями, і які, які доступні для цивільного населення, для людей, які не знаються на вузлах, на страховках, на спусках, підйомах на, на будь-яких альпіністських особливостях, знаннях. Як можна е спуститися з вікна, з балкона, з е виступа? Е перше, що е варто наголосити, що якщо у вас в групі є чоловіки здорові, фізично тривалі, вони повинні допомогти це ксіома е спуститися пораненим дітям, жінкам. Якщо це діти малого віку, то жінки беруть його собі на руки і спускаються вдвох. А потім, в самому кінці, вже спускаються чоловіки, які страхують, які все процес провели, прострахували і врятують себе в останню чергу. Метод, який ми зараз покажемо, це звичайна біска, яка ми робимо із пожежного рукава, і які достатньо швидко монтується для того, щоб людина була спущена. За допомогою інших в групі, просто була спущена донизу. Для цього ми, ми робимо обв'язку на ноги, обв'язку на сідниці, яка фіксує ноги. Далі, ремінь, поясний ремінь пасок, який фіксує направляючий, які вийшли із бесідки, і, власне кажучи, матузка, яка яка На епіки ми будемо спускати. Зараз ми покажемо, як швидко в екстремальних умовах можна зробити таку бесідку. для того, щоб зробити бесідку, для спуску нам потрібен пожежний рукав і звичайний ремінь, поясний ремінь, для того, щоб фіксувати для надійності. Як вона робиться? Робите петлю. Цю петлю запускаєте між міжні отаким чином. Далі в цю петлю просовуєте кінець. Просовуєте його таким чином, щоб край його був на рівні груди. Таким чином ви сформували Одну обтяжку для стегна і підпорку для сідниці. Далі вільним кінцем ви формуєте таку саму петлю. Другий кінець заводимо з симетричну петлю, яку ми утворили на сідницях, і так само витягуємо. А, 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 витягуємо в натяжні, і у нас виходить а, ну, називаємо, а, називаємо це так, це сідушка, яка нам дозволить тримати всю вагу під час спуску. Після того, як зафіксована висідка на стегнах, ззаді на крижових кістках, якщо мова йде про чоловіків, то тут теж повинна бути вільно і не притиснута. У нас створюються два кінця. Один той, по якому ми будемо спускатися, а другий це стартовий, з якого ми починали. Значить, для того, щоб їх надійно фіксувати, тому що рукою, якщо ми будемо притомні, ми будемо з цей кінець, а якщо не притомні, наші руки будуть сісати. Для того, щоб зафіксувати зафоксувати біля грудей, ми можемо застосувати ремінь армійський, шкіряний, надійний, який хороший, можна е, зв'язати навколо тулуба на рівні соскової лінії на рівні, рівні грудей. І потім зав'язати е, їх таким чином, щоб надійно зафіксувати вже ну, самий край. Група, яка стравлює пораненого, формується з мінімум трьох чоловік і потроху, по черзі попускаючи фал, напускають пораненого донизу. Якщо виникають якісь проблеми, маміттева йде фіксація не тільки руками, а й ногами. Упираєтесь в підвіконня. В... Двірні прийоми і тим чином, ми спускаємо в якійсь одній точці. При підготовці до спуску пораненого, ви повинні враховувати, що поранений може бути або напівсвідомий, або несвідом... не... Не в свідомості, ослаблений, і тому перекладати його через виступ вікна, або балкон, або уступ даху. треба буде його перекладати в лежачому положении, тому ви повинні на це теж розраховувати. Він сам не спуститься. треба буде спускати майже в такому положении. То, что мы сегодня вам рассказали и показали, может применено быть с вами на практике. Но в экстремальной ситуации все может быть совершенно по-другому. Поэтому готовьтесь, тренируйтесь и берегите себя.